сам наш бизнес, что ему можно и нужно делать, что ему нельзя и не нужно делать. Tehát ugye az első és legfontosabb dolog az az, hogy eldöntjük azt, hogy mit szeretnénk, tehát tehát mi az oka annak, hogy itt vagyunk. Mint újonc? Hát mint egy újonc. Tehát először meg kell találni a célját, meg kell találni azt az álmot, ami miatt ugye hajlandó dolgozni, mert hogyha ez nincsen meg, akkor úgy se lesz semmi az üzletéből. Самое первое это вместе с новичком найти ту цель, ту мечту, ради которой он хочет и может и будет работать с нами. Biztos hallottatok már sokan különböző ilyen célfüzetekről, célkitűzési dolgokról, tehát különböző motiváló dolgokról, ami lehet, hogy téged az életedben motivál. Я думаю, все мы слышали о различных методиках мотивации, которые так или иначе мотивируют и вас, и новичков в жизни. Ez lehet az utazás, ez lehet a pénz, ez lehet az, hogy segítesz a családodnak, ez lehet, hogy segítesz saját magadon, teljesen mindegy, hogy mi az oka annak, hogy ezzel elkezdesz foglalkozni, de találd meg az okát, és igazából azt nézd. То есть мы можем обратиться к новичку с тем, что может быть его интересует путешествие, может быть его интересует деньги, может быть его интересует помощь другим или помощь себе. Найдите то, что его заинтересует. Так igazából azért leszel hajlandó elvégezni a bizonyos munkafolyamatokat, tehát azért leszel hajlandó dolgozni. Ведь только из-за этого он готов делать определенные процедуры, процессы и работать. Ebbe így bővebben most nem is mennék bele, hanem az a második és legfontosabb lépés, hogy írd meg azt a névlistát, amiből ki tudsz indulni. Я сейчас сильно не хочу углубляться в эту тему, это легко найти у каждого, да? Я хочу перейти к тому моменту, когда вы вместе с новичком просите, чтобы он составил список контактов. Tehát ehhez is csak így iránypontok. Tehát amikor ebbe a vállalkozásba elindulsz, akkor a tőkéd az az, hogy megírod a névlistádat. Я обращаюсь к нему следующими словами. Уважаемый, когда ты стартуешь в этом бизнесе, твой единственный пока капитал – это твой список контактов. Tehát nem a life, nem a pro, nem a basic, nem a standard, tehát ez nem tőke, ezeket az összegeket le fogod utazni. A tőke ebbe az üzletbe az a névlista, amivel elindulsz. Потому что ни пакет life, ни пакет pro, ни standard, ни plus, ни другие пакеты, они не могут быть капиталом, ведь вы их так или иначе отпутешествуете. Minél nagyobb tőkével indítod el a vállalkozásodat, annál nyereségesebb lesz, ez általában így szokott lenni, nyilván még sok dologtól függ, de itt aztán hatványozottan, hogy minél nagyobb névlistával indulsz el, annál nagyobb az esély annak, hogy te sikeres leszel. И естественно, чем больше у вас список контактов, тем больше у вас капитал, тем больше у вас шансов, что вы действительно успешнее сможете работать. Это работает повсюду, это особенно срабатывает и здесь. Jó, tehát kis névlista, kis pénz, nagy névlista, nagy pénz. Я говорю, малый список контактов, копейки, хороший список контактов, хорошие рубли. Kis névlista, 10 ember, 20 ember, 50 ember, 60 ember, 80 ember, ez a kis névlista. Малый список контактов у нас это 10, 20, 30, 40, 80, то есть до 80 человек. Okay. Itt van ez, és akkor nem fogunk berezonálni, ezt kapcsolat ki. Nagy névlista, 200, 300, 400, 500, 1000 és így tovább. Ну а большой список контактов это 100, 500, 1000 человек и так далее. Tehát ugye ezt úgy kell elképzelni, hogy a névlista az valójában egy névsor. Tehát nem egy érdeklődési kör. Но я объясняю, уважаемый, список контактов это список твоих людей. Это не список не список тех, кто тебе интересен. Tehát valaki úgy írja a névlistáját, hogy belemegy a kis névjegyzékébe, és mondja, hogy őt érdekli, őt nem érdekli, őt érdekli, őt nem érdekli. Потому что многие что делают? Достают телефон и начинают, его может заинтересовать, не, его не заинтересует, не, его тоже, а вот этого заинтересует. Na most nem tudom, hogy miért döntenéd el te, helyette, hogy őt érdekli, vagy nem érdekli. Я говорю новичку, слушай, как ты можешь решать вместо человека, заинтересует его это или нет? Tehát meg kell tőle kérdezni. Сначала нужно у этого человека спросить. Akkor fogsz hozzá eljutni, amikor felírod a listádra. И ты сможешь к нему достучаться сначала, если запишешь на список контактов. Ami név, телефонсам, e-mail cím, Facebook, valamilyen ismertető. То есть нужно записать имя, фамилия, контакт, телефон, электронный адрес, там, социальные сети. Az a lényeg, hogy telefonon te őt fel tud hívni. Но самое важное, чтобы вы по телефону смогли до него дозвониться.
És amikor írod a listát, arra kell gondolni, hogy minél többet felírjál, nem pedig arra kell gondolni, hogy mit fogsz neki majd mondani. И, уважаемый новичок, прошу тебя, когда ты составляешь список контактов, постарайся чем больше людей туда внести, а не задумывайся о том, что я сейчас буду ему говорить. Tehát, hogyha arra gondolsz, hogy mit kell majd neki mondani, akkor bizonyos embereket nem fogsz felírni, mert nem tudod abban a pillanatban, hogy mit kéne neki mondani. Потому что если человек пишет и при этом задумывается, а что я ему скажу, то определенных людей он сразу же не записывает, потому что в тот момент он не знает, а что мне ему говорить. Tehát a legegyszerűbb, megfogod a telefonodat A-tól Z-ig, és elkezded írni, amíg tart, amíg létezik. Самое простое для начала, достаете телефонную книгу, открываете адресную книгу, и всех, кто есть там, от А до Я, переписываете на листок бумаги, всех, кто жив и дышит. Рангсорулот. Ки аз, акивай тут семейешен талакозни? И категоризируем. Кто те люди, с которыми мы вот, сможем лично в ближайшее время встретиться? Мерт от лакик, ахол те, вай, мондюк, эгь иен фейлураш, эгьураш аутутра лакик? Потому что этот человек проживает недалеко от вас, в том же городе, или, скажем, за полчаса, за час и автомобилем от вас. Ki az, akivel nem tudsz személyesen találkozni, hanem online fogsz vele beszélgetni? Вторая категория – те люди, с которыми вы лично не сможете встретиться, но сможете online. Mert ő mondjuk Skype-on vagy egy másik országban lakik. Потому что или там по Skype-у человек живет в другом государстве и так далее. Tehát őt is fel kell írni a listára, hát ismered. Его тоже нужно записать, ведь вы его знаете. Életedben egyszer találkoztál vele, ismered. Даже если вы хотя бы раз в жизни видели этого человека, но у вас есть его контакт, вы уже его знаете. Tehát én minden nap több új embert írok fel a névlistámra. Я каждый день огромное количество новых для меня людей записываю в свой список контактов. Minden nap találkozok emberekkel. Потому что каждый день лично я встречаюсь с новыми людьми. Bemegyek a recepción, ott a recepciós, itt a pincér kiszolgál. На ресепшн мне улыбнулась девушка, пообщались, записал номер телефона. Там официант хорошо обслужил, я приятно дал ему чаевые, записал номер телефона. Bemegyek a boltba, aki leüti a kis izémet, a kis kaját, vagy amit épp megvásárolok. В копеечке там тетя Нюра тоже терпимо обслуживает, сразу прошу номер телефона. És így tovább, nem sorolom. Tehát járjál nyitott szemmel, tehát ez a legegyszerűbb. То есть говорю новичку, ходи с открытыми глазами. Nekem minden nap van új név a névlistámon. У меня действительно каждый день новые участники в списке контактов. Van nálam névjegykártya. У меня всегда есть визитка. Adok neki. И даю человеку. Kaphatok én is egyet tőled. И всегда прошу, а можно и у вас визиточку попросить? Persze. Конечно. Már is van egy új neved. И все, у вас уже новый список контактов. Tehát a múltkor ott voltunk Hongkongba. Или в прошлый раз мы в Гонконге отдыхали. Csináltunk egy kis videót emberekkel. Сделали небольшой видеоролик. Segítem ismerek Hongkongba. Вы должны понять, я никого не знаю. Elmentünk erre a hírességek sétányára, ez az Avenue of Stars, ott van a Bruce Lee szobor. Мы просто пошли на эту аллею знаменитостей, там где скульптуры. Igen, pont öcsémmel voltam, és egy ilyen videót készítettünk, csak így a járókelőknek, hogy egy ilyen úti filmet csinálunk a Hongkongról, vagy mit tudom én például miről, és egy pár kérdést tennénk fel neki. Вот мы с младшим братом обращались к прохожим, что слушайте, мы тут готовим небольшой видеоролик про Гонконг, путешествие, можно задать вам несколько вопросов? Тогда с утазаши сокашаикрол, теннинг фениан кирис, что Гонконга ходят, узнак с эмберек, кого серетнек, шайро кисит, какие чуты фильмы. Обращались к местным, что мы хотим узнать ваши принципы и, скажем, методы путешествия, куда путешествуют гонконгские жители, как приехали иностранцы в Гонконг и так далее. Но я не церю, кого за эти телефон. Для этого нужно всего-навсего один смартфон. Vagy egy másik ember, aki tartja, vagy egy селфи бот. Или селфи палка для вас, или другой человек, который вас снимает. Jön a kis ember, leszólítod, elmondod, hogy ezt akarod vele csinálni. Идет низкорослый, вы подходите к нему, объясняете, что вы хотите сделать, можно ли его снять. Másik kezedben ott van mondjuk egy iPad, vagy valami, és megmutatod neki, hogy hallott-e már erről a Fireflies-ról? А во второй руке у вас iPad и параллельно спросите, а вы слышали о компании Fireflies? А, нет, мне за Fireflies. Обычно все-таки нет, а что это за компания? Это один сайт, ahol 40-50%-kal olcsóbban lehet Гонконгба szállást foglalni, de egyébként más városokban is. Я говорю, обычный сайт, на котором на 40-50% можно дешевле бронировать, чем на остальных сайтах. Нет, в Гонконге и в остальные города. De tetszik önnek az, hogy olcsóbban lehet utazni? Я спрашиваю, а вам нравится сама идея, что можно дешевле путешествовать? Határозотно.
Человечек отвечает, да, конечно. Hát, ha érdekli, akkor leülök önnel, cseréljünk egy névjegykártyát, és akkor majd valamikor beszélünk, amikor rájött. Если вам интересно, прошу, поменяемся визитками, когда вам удобно будет, я с удовольствием с вами встречусь и расскажу подробнее об этом. Кейс, van egy név. Все, у вас уже имя. Névjegykártya ide, telefon számod, кейс, van egy név. Визитка свою отдали, вторую забрали или записали номер телефона. A másiknak lehet, hogy nem mész bele így érve, hanem megkérdezed, hogy ha milyenek az utazási szokásaik, hova szeret menni nyaralni? У второго вы ну, напрямик не спрашиваете, а просто интересуетесь, а вы обычно куда путешествуете? Как вы путешествуете? Самолетом, может быть, на авто или там... Érdekelni egy olyan dolog, hogyha ezt úgy össze tudjuk neki állítani, hogy még olcsóban tudjon elmenni, mint hogy bizonyos internetes szájtokat. А может быть вас заинтересует, если мы сможем все эти возможности путешествия собрать в единое и предложить вам на одной площадке, интернет-площадке, чем дешевле, чем на остальных сайтах. Окей, вон один новый вид, карта, вон один новый. И все, если интересует, у вас новая визитка, новое имя. Megállítok 10 embert, van 10 új nevem. Если я 10-ых остановил, каждый даст визитку, у меня 10 имен. Jó, tehát ezek csak ilyen ötletek, tehát bármikor bővül a névlista. Естественно, это идеи, я просто веду к тому, что список контактов нужно расширять. Az ember nyitott szemmel lát, mindig találkozik olyan emberrel, akinek majd utána Fireflies-t meg tudja mutatni. Если человек ходит по жизни с открытыми глазами и замечает возможности, он точно найдет тех людей, которым он сможет потом рассказать о Fireflies. Да, nyilván első körben mi csinálunk, a saját telefonunkból már a telefonszámokat elkezdjük kiírni. Но новичку мы говорим, что доставай телефон и переписывай все имена, номера телефона. Tehát összeírunk több százat. Но обычно сотни таких контактов набирается. Utána rangsoroljuk, kivel tudunk személyesen találkozni, kivel tudunk online találkozni. После этого мы категоризируем, кто те, с кем мы лично сможем встретиться, и кто те партнеры, с которыми мы онлайн можем переговорить. Utána elkezdjük őket felhívni. И начинаем звонить им. Mit mondjunk nekik? Что говорить этим претендентам? Biztos mindenkinek van már valamilyen begyakorolt meghívási szövege. Я уверен, что у каждого из вас есть уже свой привычный метод, по которому вы обращаетесь к новичку. Én elmondom, én mit szoktam mondani. Я расскажу свой, это мой метод. Felhívok mondjuk egy régebbi ismerőst, akivel nem beszéltem 5 éve. Например, я звоню давнему знакомому, с которым, ну, так сложилось, 5 лет не балакали. Körülbelül egy olyan 10-15 másodperc azzal megy el, hogy mi újság, rég beszéltünk, hogy vagy, és a gyereked, látom a Facebookon jártok nyaralni. 10-15 секунд мы общаемся. Привет, как дела? Вижу на Фейсбуке новые фотки. Надеюсь, дети хорошо растут и так далее. Figyelj, mit szólnál hozzá, hogyha a következő nyaralásod, vagy mit több, tehát sőt, még ott nem tartunk, tehát ugye látom a Facebookon, hogy jártok rendszeresen nyaralni. Én говорю, слушай, как интересно, видел, куда вы этим летом поехали отдыхать в отпуск, на Фейсбуке видел. Ki az, akinek közülünk nincsen Facebookja? Поднимите руки, у кого нету аккаунта в Facebook. Jó, ki az, akinek a Facebookon nincsen fent képe? Поднимите руки, у кого из вас есть аккаунт в Facebook, но нету, подождите, нету фотографии. Там вы тут? Ни одну фотографию не разместили там. Jo. Okay. Не одну фотографию? Jo, редко. Но все-таки, okay. Скажем так, что редкие такие случаи. Ki az, akinek nincs fent utazós képe? А сейчас поднимите руки, у кого есть аккаунт Fireflies, подождите, но нету фоток про путешествия. Бармия. Любой, вы где бы ни путешествовали, одну фотку сделали, разместили, это уже сойдет. Tehát van. Ну, тоже есть. Tehát három ember tette fel a kezét, akinek nincs Facebookja, meg nincsen rajta fotó, de hát nyilván azon utazási fotó sincs. То есть többieknek mindenkinek van. Трое подняли руки, что нету аккаунта, или нету фотографий про путешествия, но у остальных у всех есть. Tehát vagyunk mondjuk 20-an, 25-en, vagy 30-an, ahol 3 ember. Tehát mondjuk vagyunk 25-en, ahol 3-nak nincs Facebook. Tehát у нас здесь где-то 25 человек в зале, троих нету аккаунт Facebook. Tehát körülbelül ezek az arányok odakint a termen kívül is. И верите или нет, но эти же пропорции, они там, и за этим залом в реальной жизни. Tehát mondjuk egy olyan 8-2-höz, vagy 10-1-hez inkább már. 8-2 millió 2 к 10, то есть у двоих нет, у 10-х есть. Tehát a Facebook az egy hivatkozási alap neked. Láttam, jártok nyaralni a Facebookon. Milyen volt? Olyan szép barnák vagytok. То есть Facebook это для вас, скажем, основа, на что вы можете ссылаться. Слушай, видел фотки. Kiemelném, hogy bizonyos körülmények miatt nem mindenki a szlávok között lehet a Facebookon, tehát ide beszélném azt, hogy nekik van két saját. A saját közösségi oldaluk, persze, én azt ismerem.
Я просто добавил, что есть ситуации, когда кто-то не находится в Фейсбуке, но я бы расширил это с тем, что есть ВКонтакте, Одноклассники, то есть расширим понятие, что в социальных сетях. Jó, tehát az a lényege, hogy hivatkozó, és már azonnal elkezd beszélni. То есть вы ссылаетесь, и он сразу начинает отвечать и рассказывать. Nagyon jó volt. Слушай, так клево было. Gyerekek élvezték? Вы спрашиваете, а дети... А, имашták, чузда volt, minden volt. И не говори, отвечает, там были горки, там были анимации и так далее. 10-15 másodperc alatt összehaverkodtatok telefonon. За 10-15 секунд вы снова понебратствуете с давним знакомым. És nem beszéltetek 5 éve. При том, что вы, может быть, 5 лет не общались. Na mondjad, mondjad, figyelj, miért hívtál Józsi? И тогда человек, слушай, Ёжи, а ты почему звонил? Фия, азért hívtalak, mert látom, sokat utazol, nekem meg van egy olyan oldalom, ahol én neked olyan kedvezményt tudok intézni, amit máshol nem kapsz meg. Gondoltam, lehet érdekelne. Слушай, я вижу, что ты довольно часто путешествуешь. А я работаю с сайтом, который дает значительные скидки для путешественников. Думал, может, тебя заинтересует. Ez ugyanígy, ha 10 éve nem találkoztatok, tök mindegy. Vagy Facebookon ráírsz. Это срабатывает, если вы 10 лет не видели друг друга. Или даже не нужно звонить, можете просто написать в социальной сети. Facebook-on felhívod, vagy Facebook-on ráhívsz, küldjél a telefonszámát, és megvan a telefonszáma. Что, привет, как дела? Пришли свой номер телефона. И у вас уже есть номер телефона этого партнера. Tehát sem eddig nem tart. Это мгновение. Ez ugyanígy egy üzletre. Még egyszer? Tehát az üzlettel kapcsolatban, mit tudom, van egy új ember, akit megismertél, mondjuk, mit tudom én, néhány hónapja. Та же самая ситуация, скажем, если вы в бизнесе познакомились с кем-то пару месяцев назад. Шоксор мигнен, талакостаток, давай на телефон сама. То есть, будем откровенны, вы еще часто с ним не сотрудничали, но номер телефона уже есть. Сия, én vagyok, Józsi vagyok, tudod, emlékszel rám, itt találkoztunk ebbe a szállodába, vagy ebbe az étterembe, vagy épp akárhol, vagy ezen a bizniszkörben. Привет, ты помнишь, это я, Йозеф, мы в прошлый раз пересекались вот в этом в отеле или на этой конференции, или вот по этому вопросу я связывался с тобой. Я igazából üzleti ügyben kereslek. Но сейчас я хотел бы пообщаться с тобой на бизнес-тему. Azért hívtalak, mert egy svájci cég terjeszkedik itt Oroszország felé, itt Kelet-Európában. Хочу обратить твое внимание, что швейцарская компания очень активно расширяет свои интересы здесь, в России или, скажем, в Восточной Европе. Nagyon komoly üzleti lehetőség van benne, tehát jó fizető cégről beszélünk. При этом я говорю о очень значительной, хорошей потенциальной компании с хорошими возможностями. És az első között tudunk ott lenni. И мы одни из первых можем присутствовать при расширении этой компании. Mikor tudunk leülni erről beszélni? Szerintem lehet, hogy érdekes lenne a számodra. Ты смог бы уделить мне немного времени, когда бы мы смогли сесть и обсудить? Я думаю, это тебя тоже заинтересует. És így tovább. И так далее. Tehát ezt még taglalgatottad a saját szabályt. Можно продолжать, развивать. Vagy van egy másik, akivel lehet, hogy már többször találkoztál az életben. Или третий тип человека, с которым мы уже многократно раз встречались. Lehet, dolgoztál már más cégnél, és ott dolgoztatok együtt. Может быть, вы где-то в другой компании уже работали, он был вашим далеким там коллегой. Ugyanez, szia, rég beszéltünk, hogy vagy? То же самое, привет, как давно мы не общались, как тебе дела? Tudod, én a Firefly-szal foglalkozok. Ты знаешь, что я работаю сейчас с Firefly's. Nem hiszed el, van most egy olyan új bónusz, ahol 10-szerzi tudjuk az emberek pénzét. Слушай, ты не поверишь, но сейчас у нас такой новый бонус, который мы можем удестерить деньги партнерам. Senki nem tudja ezt most a piacon. На рынке никто не способен сейчас. Én pontosan meg tudom neked mutatni, hogy tudjuk meg 10-szerezni a pénzedet. Я тебе точно могу показать, как работает методика удестерения. Üljünk le már most. Egy 10 percre, egy fél órára, és ha tetszik, folytatjuk a beszélgetést, ha nem, akkor nem. Слушай, выдели мне 10 минут, максимум 30 минут, давай встретимся, если тебе понравится, мы продолжим общаться, если нет, я обещаю, не буду тебе докучать. Tehát vagy az utazással, vagy az üzlettel, vagy a pénz tízszerezéssel, tök mindegy, valamivel be tudsz kerülni, és tudsz vele egy időpontot egyeztetni. То есть, чтобы мы понимали, или с вопросом путешествий, или с вопросом бизнеса, или с вопросом удестерения денег, но вы можете связаться с человеком и встретиться с ним, пообщаться. Jó, tehát így röviden tömören ennyit a listáról, meg a meghívásról, tehát ezt is lehetne még taglalni. Естественно, и список контактов и приглашений можно еще и поглубже развивать, но вкратце и основа дана. Jó, tehát én hogyan indulnék el ebbe az üzletbe, vagy hogyan indítanék el egy új embert ebbe az üzletbe, ebbe a vállalkozásba ma? Ну а теперь, давайте поговорим о том, как я бы стартанул человека, новичка в этом бизнесе, если бы сейчас вот перед мной находился новичок. Tehát
Amikor én leülök valakivel beszélgetni, tehát ugye eleve a szponzor, tehát leszel azon az oldalán ennek a dolognak, amikor te leszel a szponzor. То есть мы должны понимать, что когда мы садимся с новичком общаться, мы выступаем как спонсоры. Может, még neked van szponzorod, és ő van azon a helyen, aki ezt meg tudja veled csinálni, de nyilván nek te is kell lesz hozzá. Я говорю, что новичок, ты должен понимать, что пока что у тебя есть спонсор, который вместо тебя работает и проводит определенные действия, но когда-то и ты станешь спонсором. Tehát van egy új ember, aki most beregisztrált. То есть представим, у тебя новичок зарегистрировался под тобой. Megvette a basic-et, meg a pro-t. Он приобрел пакет Basic и Loyalty Pro. Vagy megvette egy Life Pro. Или приобрел пакет Basic-et, meg egy Standard, de több, egy valamit most megvett. Или Basic и Standard, все равно, но что-то приобрел. Megkérdezett tőle, hogy nagyon jó, gratulálok, hogy eldöntötted, üdvözöllek a csapatban. И тогда ты, как новичок, можешь к нему обратиться, что я поздравляю тебя, ты в нашей команде, давай продолжим. Na most, az a pénz, amit befizettél, azt mikor szeretnéd visszakeresni? Egy-két év múlva, vagy egy-két hét múlva? Я спрашиваю, деньги, оплаченные тобой за два пакета, когда бы ты хотел вернуть себе? В течение 1-2 года или в течение, может быть, 1-2 недель? Hát akkor azt mondjuk egy-két hét múlva. No, обычно все-таки отвечают в течение 1-2 недель. Jó, akkor kezdjünk is bele a munkába, mit szólsz? Хорошо, давай тогда начнем работать, как ты на это? Ráérsz, van most egy másfél órát? У тебя сейчас точно есть полтора часа, которые ты сможешь выделить на это? Mondjuk nincs másfél órája. И он говорит, нет, ну сейчас полтора часа у меня нет. Akkor megbeszéltek egy másik találkozót, amikor van másfél órája. Тогда вы договариваетесь о другой встрече, когда он точно сможет полтора часа вам выделить. Holnapra, holnap utánra, minél közelebb ahhoz az időponthoz, amikor megvette a csomagot. На завтра или на послезавтра, но максимально близко к тому моменту, когда ваш новичок приобрел пакет. És valójában te fogod vele megcsináltatni a listának, meg a meghívásnak az első részét. И в принципе вы сами поработаете вместо новичка по тому списку контактов, хотя бы по первой части, которую он составил. Tehát segítesz neki elindulni. То есть вы помогаете ему стартовать. Én igazából annyit szoktam csinálni, hogy csak ad ide a telefonodat. Igor, слушай, дай мне твой телефон. Jó, odaadja a telefonját. Он обычно все-таки человек отдает. Menj már be ebbe a kontaktokba, a nevekbe. Igor, давай зайдем в меню контакты. Pörgessük már, hogy mennyi van benne. Посмотрим, сколько тебя там контактов. Van benne pár száz. Igor, ну там несколько сотен. Ennyiben most több mint 4000. Igor, посмотри, у меня больше 4000. Nagyszerű. Отлично. Adok neki egy papírt. Вот прошу, бумажка. Egy tollat. Вот прошу, ручка. Írja oda, hogy név. Напиши, пожалуйста, столбик, имя, фамилия. Telefonszám. Номер телефона. Figyelj, írd ki ebből most az 50 legfontosabbat, aki szerinted most beszállna az üzletbe. Для начала я прошу тебя, напиши мне на эту бумажку 50 тех имен, которых ты считаешь, что вот их точно заинтересует этот бизнес. Tehát most szelektál. И теперь он начинает селектировать. Nézi a listát, nézi a listát, ő vesz, ő nem vesz, ő vesz, ő nem vesz. Most ezt csináljuk. И он начинает, что этот может купить, этот точно не сможет, этот, наверное, сможет. Tehát megírja az 50 fős listáját. То есть напишет список контактов из 50 человек. Te ott vagy mellette. Вы присутствуете возле него. És drukkolsz neki, mint egy foci meccsen. И начинаете за него болеть, как скажем, на футбольном матче. Ó, de ügyes vagy, már van rajta 10 név. Слушай, молодец, у тебя уже 10 имен там. Így tovább, már csak 40 kell. Давай, давай, осталось только 40. Jó, á, már megint van rajta 10 név, már csak 30 kell. Слушай, молодец, десятку снова записал. És ott ülsz mellette. Сидите возле него. Ez körülbelül 20 perc lesz, jó? Это минут 20 вашей жизни точно. Megvan az 50. У вас 50 имен. Jó. Jó, de te közben te kávézgathatsz, vagy bármit, vagy telefonálsz, csak figyeljed, hogy csinálja a listáját. No, я имею в виду, что вы можете выпить кофе, вы можете там позвонить по телефону, но всегда возвращайтесь, следите, чтобы он писал список контактов. Megvan az 50 név. 50 имен у вас есть. Akkor odaül szépen mellé, és megbeszélitek, hogy jó, akkor róla mit kell tudni? Itt az egyes, róla mit kell tudni? И тогда вы садитесь к нему и говорите, слушай, ну давай, вот у нас номер один. Что hát, figyelj, ő egy nagy, vállalkozó, 20 éve van vállalkozása, jó, keres, de azért szoktak utazni is. Ó, слушай, это крупный бизнесмен, у него там 20 лет уже свой бизнес, хорошо зарабатывает, но при этом часто путешествует. Figyelj, szerinted az üzlet vagy az utazás érdekli? Хорошо, а как ты думаешь, его заинтересует бизнес или путешествие? Hát, szerintem mind a kettő. Ответ, наверное, и то, и другое. Jó, окей. Elmondod neki, hogy mit mondjon. Хорошо. И тогда вы говорите своему новичку, что ему вначале нужно сказать. Fogod a kis leíratod vele, hogy mit kell neki mondania.
Вот возьми ручку, говорите, и записывай, что ты должен прочитать с бумажки. Ha megy neki, és ügyes, akkor nem kell leírni, akkor csinálja csak így. Понятно, если вы видите, что он смышленый, или она, и там, наверное, все-таки пойдет, не нужно записывать, но для начала все-таки это... Ott ülsz mellette, és hallgatod, hogy hogy hívja az embereket. И вы сидите возле новичка и прислушиваетесь к тому, как он набирает номер телефона и обращается к, к своему потенциальному претенденту. Tehát ugye az első lépés, tehát lesz egy ilyen lista. То есть первый шаг, список. Azon lesz 50. 50 потенциальных. Amikor ez megvan, когда это есть, то lesz két időpont, lesz kettő darab időpont, mit tudom én, hétfő, szerda. Тогда вы назначаете две даты, скажем, понедельник и среда. Tudom én, Monday, Tuesday, Ked. És megkérdezed, hogy én mikor érsz rá? И когда вы... Megkérdezed az újonctól. Így van, tehát az újonctól, figyelj, mikor érsz rá? Azt mondja, hogy hétfőn meg kedden. И тогда вы спрашиваете у своего новичка, ты когда сможешь освободиться? Он говорит, ну, нет, среда не получится, понедельник, вторник точно получится. Mikor jó neked? Délelőtt, délután, mikor jó? И вы как спонсор спрашиваете, тебе в первой половине дня или во второй половине дня удобно? Azt mondja, mondjuk délután, jó, mondjuk 5 óra. Он говорит, где-то после обеда в 5. Jó, akkor 5 óra. Значит, понедельник, 5.00, 17.00. 5-7 начинай magadnak программу. То есть я прошу тебя с 17 по 19 не делай себе никаких дополнительных программ. Ugyanez kedre is. То же самое на вторник. Akkor is azt mondja, hogy 5-7. Он говорит, что где-то с 17 до 19 он точно свободен. Jó. És akkor ebből a listából, amikor meghívtok, erre a két időpontra hívtok meg. И когда вы начинаете звонить с этого списка контактов, вы приглашаете людей только на эти две даты. Но, meddig csináljátok? А насколько далеко вы продвигаетесь? Amíg nincsen 15 igen. Пока у вас нету 15 положительных ответов, что они будут там. Mind a két időpontra. На каждую дату по 15 человек. Na most, az azt jelenti, hogyha mondjuk 15-en igen mondtak, будем откровенны, если 15 подтвердили, что придут, lesz majd, aki azt mondja, hogy nem érek rá, meg nem tudom. Там будет кто-то скажет, ой, я сейчас занят, а я сейчас не уверен, и так далее. Az egy nem. Это отказ. Ты meg szoktam kérdezni, hogy jó, figyelj csak, akkor délután 5-re ott vagyok, várlak téged, mit tudom én, Almatiba, a Rixos hotelbe, számíthatok rá, ott leszel. Я всегда говорю по телефону, что я в понедельник 17.00 буду присутствовать, скажем, Алматы, отель Риксос. Я могу на тебя рассчитывать, что ты придешь или нет? Да. Akkor az egy igen. Если мне ответят да, это уже все. Подтверждение. Nem tudom, lehet, majd ha gyerekért lehet, én megyek az iskolába, de ha visszaérek, lehet ott leszek, ez egy nem. Если мне начинает, ой, я не знаю, мне нужно сына забрать из школы, если я успею, все, это вам отказ. Jó, tehát 15 100%-os igen kell. То есть вам нужно 15 положительных подтверждений на каждую дату. Mert ebből körülbelül megint az lesz, hogy lesz 8 nem és 7 igen. Потому что с 15 у вас будет 8 нет и где-то 7 да. Тогда 15-ből majd eljön 7. Где-то 7 человек придет на каждую дату. A másik 15-ra meg majd eljön 8. Или на вторую дату придет 8, скажем. Tehát az azt jelenti, hogy van 30 igenünk. То есть это означает, что у нас 30, да. És majd lesz belőle 15, aki jelen lesz a találkozón. Из них будет где-то 15 человек, которые действительно придут на встречу. Hát, ha többen jönnek el, de legrosszabb esetben 15-en ott lesznek. Может и больше придет, дай Боже, но в самом худшем случае 15 человек. Jó. Mi van abban az esetben, hogyha elfogyott az 50 név? А что произойдет в том случае, если у вас закончилось уже 50 человек из первого списка? Még nincs meg a 15-15 igen. А у вас еще нету по 15 человек на каждую дату. Телефон elő. Достаете телефон. Folytatjuk. Продолжаем. Hozzájövünk még 50-et. Давай запишем еще 50 человек. Folytatjuk a meghívást. И начинаем звонить. És kiegészítjük 15-15 igenre. До тех пор, пока мы не наберем на каждую дату по 15 дат. Jó. Ha olyanok az emberek, hogy azt mondja a te új embered, hogy face-to-face kell vele beszélni, да, но если ваш новичок говорит, что слушай, ну у меня такой круг знакомых, с которыми по телефону общаться не получится. Или ты знаешь, я сейчас не хочу с ним, вот там другие будут присутствовать, я с ним хочу отдельно. Это не беда. Чего кор не готов хейтик фуграйерни. Тогда сделайте так, чтобы он был свободен не с 17 до 19. А сделайте так, чтобы он с 10 утра до 10 вечера был свободен. Потому что 2 часа на такие встречи это ничто.
Tehát ha én 15 emberrel egyesével akarok beszélni, az 15 óra. Потому что если у меня 15 таких человек, с которыми по отдельности нужно лично встретиться, это не 15 часов. Neked van rá időd, meg az új emberednek van rá ideje. То есть нужно понимать, что у вас как у спонсора будет ли на это время, и у новичка будет ли на это время. Nagyon egyszerű, ha neked nincs rá időd, akkor megmondod, hogy akkor ez csoportos lesz, és pont. Очень просто. Если вы как спонсор скажете, слушай, у меня на это времени нету, у нас будет групповая встреча и точка. És gyorsabban fogsz haladni. И тогда вы быстрее будете продвигаться. Ezért kell rá másfél óra hossza, minimum. Ну, именно для этого этапа вам с новичком нужно полтора часа как минимум. Megírja a listáját, átbeszélitek, felhívjátok, leegyeztetitek, tehát ez időigényes. То есть он напишет свой список контактов, вы обсудите каждый контакт, он позвонит, пригласит, вы утвердите, запишите, это требует времени. Jó, milyen a belépési arányunk a Fireflies-ban? А вы знаете коэффициент вступления в Fireflies? 5-1. Из 5 претендентов один подпишется. Ez mit jelent? Что это означает? 15 emberrel van prezentáció. У нас презентация на 15 человек. Akkor az 3 új ember. Это означает 3 потенциальных подписанных новичка. Az neked 3 új ember. Это 3 ваших новичка. Ennyi? Все. Tehát a 3-ból lehet, hogy 1 majd akarja csinálni. Но из этих 3, дай Боже, чтобы один хотел работать. Ha nem akarja. Если не хочет работать. Mit csinálsz? Что вы делаете тогда? Megint egyeztettek 2 időpontot. Опять назначает 2 даты, 2 встречи. 15-15, igen. Опять, чтобы на каждой было по 15, да, подтверждений. Megint bejön 3 ember. И 103 человека на каждой встрече, наверное. 5-ből 1 tuti, hogy fog dolgozni. Но из этих 5 хотя бы один точно будет работать. Tehát, ahogy 5-ből 1 a belépési arány, так же, как коэффициент вступления в компанию из 5-1, úgy az aktívak száma is 5 belépőből körülbelül 1. Так и коэффициент активных у нас складывается, по моему опыту, из 5 вступивших 1 активный. Tehát ahhoz, hogy legyenek aktív embereid, ahhoz tárgyalni kell. Для того, чтобы у вас были активные партнеры, вы должны встречи проводить. De eleget. И много встреч. Tehát 5 embernek elmondom, 1 beregisztrál. Вы пятерым расскажете, из них один зарегистрируется. 15 embernek elmondom, beregisztrál 3. Вы 15 человек встретитесь, проведете встречу, из них 3 зарегистрируются. 30 embernek mondom el, belép 6. Если вы 30 человек пригласите на встречу, из них 6 зарегистрируются. 30 embernek elmondom. Я рассказал 30 новичкам. Что он один актив. И у меня, в принципе, получается один активный. Jó arány. Это хороший коэффициент пропорции. Kinek milyen, ugye? Tehát, для кого какой? Tehát valakinek ez sok, valakinek ez nagyon jó. Для кого-то это мало, для кого-то очень даже неплохо. Jó, tehát az a lényege, hogy ha te ezt így csinálod egy új emberrel, akkor végig kontrollálod az eseményeket. Но суть заключается в том, что если вы эти действия точь-в-точь будете повторять с новичком, вы контролируете ситуацию. Hányszor történt az meg, hogy majd én otthon megírom a listámat. Давайте признаемся, сколько у вас раз было, что новичок говорит, слушай, я там дома напишу список контактов, хорошо? Nem, hogy 200 név nem lett rajta. Я думаю, там 200 имен точно не было. Még 50 se. Дай Боже, если 50 набрал. Vagy még 20 se. А может и 20 не набрал. Figyelj, én tudok meghívni, nekem nem kell segíteni. Или он, слышь, ну зачем мне это помогать? Я профессионал, я знаю приглашать. Nekem ez megy. У меня это, знаешь, в мизинце. Megbeszéltétek, hogy hétfőn, 5 órakor találkozó. Вы договорились, что в понедельник в 17:00 вы там как спонсор. Elmentél te. Вы пришли. Elment az új embered. Пришел ваш новичок. És nulla ember jött el neki. А сколько его потенциальных пришло? Ноль. Mert ő tud meghívni. Потому что он знает приглашать. Ha pont úgy néz ki. Да, это видно по результатам. Na most, mi történik ebben az esetben? Что произошло в этой ситуации? Időpazarlás a te részedről, és időpazarlás az ő részéről. Вы зря теряете время как спонсор, он зря теряет ваше время как новичок. Ki ezért a felelős? Кто ответственен за это? Az új ember? Новичок. Nem. Нет, не новичок. Te. Лично вы. Mert hagytad, hogy ő úgy csinálja ezt az üzletet, ahogy ő szeretné. Потому что вы допустили, чтобы он делал этот бизнес так, как ему хотелось бы. Hát most én is szeretném, vagy én is szerettem volna, ha úgy, úgy jön 30 000 ember az üzletembe, hogy közben én nyaralok. Потому что согласитесь, я тоже был бы не против, если бы в самом начале у меня 30 000 партнеров набралось бы, при том, что я где-то на пляже там загораю. De nem jöttek be úgy. Но вы знаете, я загорал на пляже, но никто не подписался. Kénytelen voltam dolgozni.
Я вынужден был работать. Na most ezzel itt ugyanígy működik. Также это срабатывает и здесь, в этой ha ситуации. Ha te nem kontrollálod az eseményeket, akkor, egy, akkor ilyen dolgok is történhetnek. Если вы не контролируете каждую ситуацию, это легко может произойти. Tehát igazából a vezetőnek, a, tehát most nem tudom ez így, hogy jön náluk ki, ugye tök mindegy, tehát a nevében benne van a vezetőnek, hogy az vezeti az embert, az embereket. Вы должны понимать, в венгерском языке выражение лидер звучит как ведущий. То есть ведущий должен вести за собой людей. Tehát most ugye neked, ha kontrollálod az eseményeket, akkor ez megtörténik. Если вы контролируете события, это произойдет. És mondjuk vele is megcsinálod ezt. И вы с этим сделаете этот же процесс, пройдете вместе. Ő is pénzt keres. Он тоже заработает деньги. Te is pénzt keresel. И вы заработаете деньги. Vele is megcsinálod ezt. И с ним пройдете этот же этап. Akkor itt mindenki pénzt keres. То в этой линии все получили денежку. De ez csak így fog működni. Но это срабатывает только по этому принципу. Ha ezt nem így csinálom, mi történik? Что будет, если вы не этот принцип делаете? Szerencsejáték, рулет. У вас рулетка. Vagy bejön, vagy nem. Или черное, или красное. Ez az üzlet meg egyáltalán nem szerencsejátékról szól. Na, честно, признаюсь, этот бизнес это не рулетка. Ha ezt az üzletet szakszerűen csináljuk, tehát megfelelő elemeket megfelelő időben alkalmazunk, akkor az eredmény pénzben megnyilvánul mindenkinek a bankszámláján, a Fireflies kifizeti. Я смело утверждаю, если этот бизнес делать нужными действиями, в нужной последовательности, с нужным количеством раз, это дает нам необходимое количество денег на вашем счету Fireflies. Tehát valójában, ugye, most hogy mondjam, tehát, amikor kontrollálva vannak az események, akkor tudod, hogy azért van pénzed az üzletből, tehát tudod, hogy miért van pénzed az üzletből. Потому что, когда события происходят под вашим контролем, вы знаете, почему у вас деньги на счету. Ha pedig nem kontrollálod az embereidet, magyarán nem tudod, hogy mit csinálnak az embereid. Если вы не контролируете своих людей, то есть вы не знаете, что и как они делают. Akkor vagy van pénzed az üzletből, vagy nem, ami szerencsejáték. То у вас или есть деньги с этого бизнеса, или нет. То есть рулетка. Jó. Tehát ugye igazából egy emberrel ezt egyetlen egyszer csináljuk meg általában. Обычно с одним человеком мы только раз проходим все эти этапы. Soha többet. Никогда больше не повторяем. Miért? Почему? Tehát megírta az 50 fős listáját. Он написал список контактов с 50 человек. Lehet, hogy 100-ig is eljutottunk. Может, даже вы 100 человек записали. Én ott ültem mellette. Я сидел возле него. Jó. Leegyeztettünk két időpontot. Мы назначили две даты встреч. Tehát felhívtunk 50 embert. Мы позвонили 50 потенциальных знакомых. 50 telefonálás. 50 звонков. Elég jó be lehet gyakorolni a meghívást, csak próbáld ki, ha 50-szer elmondod valamelyik szöveget, amit megírtál magad. Согласитесь, если вы 50 раз за один вечер тот же самый текст с разными вариантами 50 разным людям расскажете, это хорошая практика приглашения. Akkor megvan a két időpont. У нас есть две даты. Te, a szponzor. Вы, ваш спонсор. Презентálsz. Презентируете. Ajánlott úgy, ahogy én csináltam, de nyilván mindenki úgy csinálja, hogy szeretné. То есть каждый презентирует в своем стиле, может быть, с элементом того, что я рекомендовал, может быть, нет. Jó. Utána te egyezteted a második időpontot. Потом вы, как новичок, согласуете вторую дату встречи. Tehát nem az új embered. Вернее, вы как спонсор, то есть не ваш новичок, hanem te. Именно вы. Tehát te egyezteted le az új időpontot, te zárod le, tehát a második találkozót is te bonyolítod le. То есть вторую встречу вы лично назначаете и вы лично проводите, а не ваш новичок. És akkor ebből a két időpontból minimum három frontos az embered. И из этих двух встреч ваш новичок минимум лидер три фронт. Ha háromból találtunk egyet, aki aktív, если из троих мы нашли хотя бы одного, который активный, azzal kezdünk el tovább dolgozni, мы начинаем работать с ним. Ha nem, если нет, akkor csinálunk neki még kettőt. То еще две даты назначаем. Abból megint lesz három embere. Из этого у него три потенциальных активных. Ott már egynek lennie kell, akivel te tudsz tovább dolgozni. И из этих трех хотя бы один точно будет, которым вы можете работать дальше. Utána te már ezt nem az új embereddel csinálod. После этого эти же процедуры вы делаете не со своим новичком, hanem az új embered emberével. А с новичком вашего новичка. Mert az új embered tudja. Потому что ваш бывший новичок уже знает, как все это нужно делать. Egyszer már megcsinálta. Ведь раз вы вместе все это уже прошли. Megtanítottad.
То есть вы его обучили. Везетted. Вы его контролировали. Írta a listát. Он написал сам список контактов. Meghívott. Он сам приглашал. Hallotta tőled a prezentációt. Он услышал от вас при этом презентацию. Minimum kétszer. Как минимум дважды. De lehet négyszer. Если нужно и четырежды. Van hat direktje. У него шесть прямых подписаний. De minimum három. Но минимум три. Tehát hallotta a zárásokat. То есть он слышал закрытие, финализирование. Minimum 15-ször. Минимум 15 раз. Illetve keresett pénzt. А также заработал денежку. Tehát vouchere van. У него есть ваучер. Foglalni tud. Бронировать он может. Купонja van, foglalni tud. У него купоны есть, бронировать может. Pénze van. Денежка есть. Van referencia. У него есть уже тогда примеры на личном опыте. Szintet lépett, lehet három frontos letetszi. Он поднялся квалификации выше, может три фронта, может клубный лидер. Tudja, hogy kell meghívni, tudja, hogy kell névistát írni. Он при этом уже знает, как нужно приглашать, как нужно составлять список контактов. Mennyi munkaóra volt ez neked? То есть он понимает, сколько рабочих часов вы, как спонсор, потратили на него, когда он был новичок. Egyszer volt ez a meghívási rész. То есть az listaírás. Первый этап приглашение и составление списка контактов. Tehát tegyük mondjuk másfél órától mondjuk három óráig. Скажем, от полтора часа до трех часов работы. Tehát ez mondjuk három óra. Akkor три часа. Megcsináltad a csoportos prezentációkat, legyen mondjuk két-két óra, akkor az plusz négy óra. Вы провели групповые презентации, каждая, скажем, максимум по два часа, это четыре дополнительных рабочих часа. Lehet, csináltál neki még kettőt, akkor az plusz nyolc óra, ugye? Возможно, вы вынуждены были еще две презентации для него провести, это еще дополнительно четыре, суммарно восемь рабочих часов. Valójában, ugye, a 15 emberből legrosszabb esetben 10-zel van második találkozó. Если взять этих 15 человек, из них 10, с которыми, ну, в худшем случае, у вас будет вторая встреча. Минимум, наверное, ясно, его вольно, találкозунг, если нам ее. Ну, потому что всегда есть такой человек, который говорит, да, завтра я точно встретимся, конечно, приду. Ez benne van. На опыте, вы знаете, что... Meghallgatta a prezentációt, azt mondta, hogy tetszik neki, holnap belépek, hozom a pénzt, aztán nem éred el hónapokig. Хотя он услышал презентацию, сказал, что он нравится, договорились, что завтра придет, принесет деньги, а потом вы несколько месяцев не можете до него дозвониться. Igazából ez ennek az üzletnek ugyanúgy a része, ahogy a Live Pro. Tehát... Вы должны понимать, что это такая же часть нашего бизнеса, как и то, что кто-то приобрел пакет Live, параллельно ему пакет Loyalty Pro. Jó, akkor megvan egyszer 10, zárás. То есть у нас 10 часов. 10 óra? Nem, 10 darab zárás. У нас 10 финализирования. Ami lehet plusz 10 óra zárás. Может быть, это дополнительно 10 часов. Lehet kétszer csináltad meg. Потому что вы дважды провели. Lehet egy embernek nem elég kettőször találkozni, lehet, hogy harmadjára vagy negyedjére is jön és akkor fizet. Да, были случаи, когда одному человеку мало было двух встреч. Он пришел трижды и на четвертый раз только оплатил. Jó, tehát akkor ott tartunk, hogy ez 28, legalább 30-30, tehát minimum 30 óra. То есть, если подсчитать, это 28, но минимум 30 рабочих часов. 30 órát töltött élet egy emberrel. То есть, вы провели с одним человеком 30 часов. Ennyi idő alatt azért csak megtanulja, nem? A munka folyamatokat. Все-таки за этот отрезок времени он должен научиться определенным действиям. És nem reggeltől estig csinálta, hanem darabokba folyamatosan volt ideje, hogy felfogja. То есть при том, что он не с утра до вечера вкалывал, а поэтапно, у него было время обдумать, осмыслить, подытожить каждый этап. És onnantól kezdve te tudsz menni a következő emberre. И начиная с этого момента вы можете переключаться на следующего человека. Tehát körülbelül mondjuk egy új embernek ennyi az elindítása. То есть это то количество времени, которое вы выделяете как старт для новичка. De te ott vagy vele végig. И вы до конца находитесь на Végig az összes munkafolyamat mellett fogod a kezét, és tudod, hogy mit csinál. В каждом этапе вы, держа его за руку, знаете, что именно и как именно он делает. Ez egy időigényes dolog. Это очень кропотливое и требующее много времени дело. Egy emberrel egyszer kell megcsinálni. Но с одним человеком только раз нужно провести. Mert utána mi történik? Потому что происходит? Utána már belecsinálod. Вы уже делаете с другим. Utána mi történik? Utána már belecsinálod. Потом еще с другим. Akkor még egy kicsit a számokról. Давайте еще немного о цифрах и коэффициентах. Ezzel kapcsolatban van valakinek kérdése? Не знаю, по предыдущей теме еще вопросы, может быть, у кого-то остались неотвеченные. Jó, ha nincs, akkor megyünk tovább. Если нет, следуем дальше. Держитесь. Есть вопрос.
А где вы проводите вот эти мини-презентации из 15, для 15 человек, 10-15 человек? Tegyük fel, hogy 10-15 emberes mini-preziket helyileg hol szoktátok végezni? Lehet egy kis kávézóban, ahol van rá hely, lehet egy szállodának a halljában, lehet egy irodában. Это может быть или небольшое кафе, где точно вы знаете, что удобно разместиться и не мешаете. Может быть холл какого-то крупного отеля, где там удобно разместиться. Или может быть офис. Lehet bárkinek az otthonában. Bárkinek az otthonában, a nappaliban. И у нас популярно также на квартире или в дому у любого из новичков. Tehát, ahol van hely. То есть где доступная площадка на данный момент? Тогда вопрос. Не всем ведь будет видно, что я показываю на планшете. У меня есть этот опыт и не очень комфортно. Mert azt mondja, oké, de neki is tapasztalat az mutatja, hogy a 10-15 emberben nem mindenki látja, hogy a tableten mit mutatsz területileg. Hát 10-15 embernek nem tablettel mutatom, hanem egy nagyobb számítógéppel. Tehát egy, amit az előbb láttál. Если у нас встреча на 10-15 человек, то я стараюсь, конечно же, не с iPad-ом, а желательно, ну, большим бадягинами, лаптопом или ноутбуком. Tehát van mondjuk egy ilyen asztal, tehát nem úgy ülünk, amikor 10-15-en vagyunk, hogy az egyik oda a végébe, a másik itt, hanem itt van egy ilyen asztal, szépen körbeüljük, és akkor mindenki látja. То есть, если полукругом сесть, то, в принципе, хороший 15-дюймовый лэптоп, ну, в большинстве случаев видно. Ha van iroda, akkor projektor, kivetítő, szépen szép sorok is lehet csinálni. Если есть доступный офис или зал, тогда проектор подключили, поставили стулья в нужном порядке и работаем. Я как раз про кафе или про отель. Nem, hát ő inkább tényleg a kávézunk meg a hotelből fakadó negatív élményekre vagy tapasztalat. Persze, persze. Tehát most ezt lehet úgy csinálni, csak akkor ez több munkaóra. Нет, ну естественно, если ситуация не позволяет, можно делать и немного по-другому, но это больше рабочих часов требует. Хоть фелейбе. Нам 15 игер, нам чек 10 игер. Что тогда не 15, да, вы добираете на одну дату, а только 10, да. Так чек 5 людей на кэдя встанет. Тогда перед вами только 5 человек, если так. Это азер, мотом, hogy látod az emberednek a névlistáját, és te eldöntöd, vagy hát ő eldönti, hogy az adott emberrel face to face kell beszélni, neked mennyi időd van, ötösével hívjátok meg az embereket. То есть всегда вам нужно решать как спонсору, когда вы с новичком проверяете список контактов, что нужно ли с этим новичком, потенциальным партнером лично встретиться, позволяет ли ваш график, график вашего новичка этого, и на основании этого решаете. Ну и тогда второй вопрос. Работая вот по этой схеме, с глубиной того, потом того, ты же еще параллельно опять же запускаешь своего новичка. Ha ezzel a simával dolgozunk az, hogy a frontot frontjának a frontjából is mélységbe dolgozunk, párhuzamosan azért még indít az új frontot. Természetesen erre most fogok rátérni. Хороший вопрос. Я как раз к нему подошел во второй части этого выступления. Jó. Tehát egy kicsit a számokról, hogy úgy nagyjából tisztában legyünk, hogy körülbelül mit kell csinálnunk, hogyha a pénzt akarunk úgy keresni. Чтобы понять следующий этап нашей работы, поговорим о цифрах, где мы увидим, что нужно сделать, чтобы получить деньги. Nyilván ebbe az üzletbe is ugye megírjuk a listánkat, lesznek olyan emberek, akiket felhívunk a listánkra, és azt fogja mondani, hogy nem, és nem jön el, lesz olyan, aki eljön. Все мы понимаем, что это такой бизнес, где мы составляем список контактов или новичок, мы приглашаем, кто-то скажет да, кто-то нет, кто-то да, но не придет. Lesz olyan, aki azt mondja, hogy eljön, de nem jön el. Igen, lesz olyan ember, aki azt mondja, hogy jó, belépek, aztán nem lép be. Igen, és tudod, de já, papisulsz, kupljú paket, nincs jó az ötve, nincs palucsica. És akkor nyilván ezért kell nagy számokkal dolgozni. Tehát mi должны работать с большим объемом цифр и анализировать. Hát azért mondtam, hogy több száz nevet írunk a listára. Ну, на поэтому я всегда прошу для начала составить список контактов на 100 человек. Hát akkor biztos, hogy pénzt keresünk. Потому что с этого точно будут деньги. És egyébként akkor azokat a számokat tudjuk működtetni, amiket mindjárt felírok így a táblára. И за счет этого мы сможем заставить, чтобы на нас работали конкретные цифры. Tehát van mondjuk 5 belépő. Скажем, у вас 5 belépő is csomagot vásárolt. Tehát 5 csomagot vásárolt, igen. У вас 5 новичков приобрели пакет и зарегистрировали. Abból körülbelül egy lesz aktív. Из них один будет активный. В среднем. Jó. Akkor ugye a másik érdekesség ennek a dolognak, tehát ugye ebből induljunk ki, hogy ugye, amit elfelejtettem az előbb, hogy azok az emberek, akik legalább kétszer hallják a marketing tervet, annak a 80%-a belép.
Есть еще такая закономерность. Те люди, которые хотя бы дважды услышали компенсационный план в формате презентации, из них как минимум 80% но подпишутся с покупкой пакета. Tehát eljön mondjuk ide a 15 igen, tehát eljön a 15 igenből mondjuk 7, és mind a 7-tel kell még egy második találkozót egyeztetni. Если у вас с 15 людей, которые сказали, что да, придут, пришло 7, на каждого из этих 7 еще один раз нужно выделить время. Na miért? А почему? Nem biztos, hogy ott van nála a zsebébe a készpénz. Ну, во-первых, не факт, что у него наличие. Vagy a bankkártyán a pénz. Или на банковской карточке тоже деньги. Nem biztos, hogy eldöntötte. Не факт, что он там прямо решил. Hát akarja gondolni. Он хочет обдумать. Нужно kell vele még egyszer találkozni. То есть по-любому с ним нужно еще раз встретиться. Hogy ki tudja mondani az igent vagy a nemet. Чтобы он однозначно смог сказать да или нет. De ahhoz kell vele még egyszer találkozni. Но для этого с ним еще раз нужно встретиться. Tehát itt nagyon-nagyon okosan kell ezt csinálni, mert könnyen meg lehet, hogy nem lesz második találkozó, ha nem figyelsz oda. Я просто хочу подчеркнуть, что именно это является тонким льдом нашего бизнеса, потому что очень легко испортить, и человек второй раз не придет. Tehát az első prezentációnak, mikor vége, minden emberrel ott a helyszínen leegyezteted a második találkozót, hogy mikor van. То есть, когда вы закончили первый этап презентации, вы с каждым человеком по отдельности пообщаетесь как спонсор и договоритесь о следующей встрече с ним лично. Figyelj, lesz még egy csomó kérdésed, úgyis, ha úgy van, most hozd el a párodat, mert most egyedül voltál, üljünk le, és beszéljük át még egyszer azokat a kérdéseket, amik a fejedbe felmerülnek, és utána tudsz dönteni. Типично. Уважаемый, я точно знаю, что у вас накопятся еще вопросы. Вы здесь один, может быть, вам нужно пообщаться со второй половинкой. Я прошу, давайте еще раз встретимся, я постараюсь во второй раз также ответить на ваши все возникшие вопросы. То есть нужно стремиться к тому, чтобы всегда была вторая встреча. Arra gondolj, hogy azoknak az embereknek a 80%-a, aki minimum kettőször hallotta a marketing tervet, azok általában belépnek. Потому что еще раз подчеркиваю, что у вас перед глазами было то, что 80% людей, которые как минимум дважды прослушали презентацию, они подписываются с покупкой пакета. Jó, hogy lehet még a nemekből igent csinálni? А теперь поговорим, как можно из отказов, из нет сделать да, положительный ответ. Oké, neked valaki, hogy nem, engem ezt nem érdekel. Eldöntött, én már most egyszer meghallgattam, eldöntöttem, én nem. Говорит вам, что ну, спасибо, я раз послушал, но я сейчас так решил, что меня это не интересует. Elmondod neki, hogy fog tartani a te szponzorod egy nyilvános prezentációt, és oda jöjjön el. Тогда вы говорите, хорошо, я принимаю твое решение, но мой спонсор будет проводить открытую презентацию. Я прошу, приди послушай. Egész más dolgokat fog elmondani, mint amit te elmondtál. Он будет рассказывать там абсолютно другое, чем вот я здесь на этой презентации. Ha azután a prezentáció után is azt mondja, hogy nem, akkor elfogadod, akkor ő azt mondta, hogy nem. Если ты и на этой второй презентации после этого скажешь мне нет, я принимаю твое решение, уважаю его, спасибо. De ha nem jön el, és azt mondja, hogy nem, akkor nem fogod békén hagyni, akkor mindig fogod hívni. Но если этот человечек скажет, что придет, не пришел, да, вы его не отпускаете. Tehát annyit még tegyen meg érted, hogy eljön, sőt saját magáért, hogy eljön, és meghallgatja a nyilvános tájékoztatót valahol. То есть нужно, чтобы он сделал ради вас, ради себя хотя бы то, что еще раз придет на открытую презентацию и еще раз прослушает в другом формате презентацию.